Вы на канале «Сказки-рассказки». Здравствуйте, дорогие детки! Заканчивается год, и я вам расскажу стихотворение, которое называется «Прощание со старым годом». Несутся снежинки по улице, словно от страха. Несутся снежинки, трепещет на ветке продрогшая птаха. Спешит старый год, словно мы от себя его гоним. Спешит, набивает мешки серебром прошлогодним. Раз так, так пускай. Так пускай забирает в придачу и кашель, и насморк, и слезы, и все неудачи. А счастье и радость, а смех, что как солнышко весел, себе мы оставим и завтра на елку повесим. Прощай, старый год, мы тебя все равно не забудем. С горы помаши рукавичкой домам и деревьям, и людям. Конечно же, был ко мне не всегда справедливым, но все-таки добрым и все-таки долгим, а значит, счастливым. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки.